Здравствуйте, дорогие мои творческие друзья! С вами Хио, и сегодня мы будем вязать крючком обувь для кукол. В этом видео я покажу сам принцип вязания, по которому вы сможете связать обувку на любую кукольную ножку. Для начала возьмем саму ножку. Я буду использовать вот такую запчасть. Берем листочек бумаги, ставим на него ногу и обрисовываем ее контур, аккуратно перекатывая, чтобы захватить стопу целиком. Можно оставить так, а можно дорисовать мысок под форму туфельки. Вырезаем по 2-3 таких шаблона для каждой ножки, в зависимости от толщины вашей бумаги или картона. Далее берем какой-нибудь плотный материал. У меня это кусочек толстой кожи. Из него вырезаем 2 зеркальные подошвы. Также нам понадобится тонкий крючок. У меня он 0,6 мм. Пряжа. У меня это хлопковая кружевница. И средняя иголка. Берем подошву лицевой стороной к себе и, начиная с пятки, прокалываем дырочки по краю на расстоянии пару миллиметров друг от друга. Будьте аккуратны, чтобы не порвать края подошвы. После этого вводим крючок сверху, захватываем нить и протягиваем. И через эту петлю протягиваем еще одну. Затем вводим крючок в ту же дырочку, выводим еще петлю и провязываем сразу обе петли на крючке. Это столбик без накида. Теперь вяжем 2 таких столбика из следующей дырочки. И 2 из следующей. Далее идет прямая часть без закруглений. По такому краю провязываем по одному столбику без накида в каждую дырочку до следующего скругления. И теперь из нескольких дырочек подряд вяжем по 2 столбика до следующего прямого края. А далее провязываем по одному столбику без накида до начала вязания. Вводим крючок в самую первую петлю, вытягиваем нить и сразу протягиваем ее через последнюю. Такими соединительными петлями будем заканчивать каждый ряд. Делаем одну воздушную петлю и переходим ко второму ряду. Петли состоят как бы из 2 долек. И чтобы направить вязание на 90 градусов вверх, вводить крючок будем только в верхнюю дольку. И провязываем весь ряд столбиками без накида из каждой верхней полупетли. В конце вяжем соединительную петлю. И снова одну воздушную петлю подъема, а затем вяжем еще один точно такой же ряд за верхнюю половину петли. Таким образом наш следочек загибается наверх.
Защищаем кукольную ножку, например, пищевой пленкой. А затем берем клей, подойдет любой, и приклеиваем бумажную заготовку прямо к ступне. А затем на нее вторую и, если нужно, третью, чтобы сделать жесткую стельку. После высыхания подклеиваем ее к подошве изнутри. Оставляем хорошенько подсохнуть. Начиная с 4-го ряда будем вязать столбики уже за обе дольки петли. Дойдя до плоскости пальцев, делаем накид на крючок, затем следующую петлю и провязываем сначала одну петлю с накидом, а потом 2 оставшихся петли. Это столбик с накидом. Теперь на мыске будем делать убавки в столбиках с накидом. Для этого провязываем петлю с накидом у первого столбика, а затем сразу делаем накид и провязываем и его. И только после этого провязываем сразу все 3 петли на крючке. Этими убавками вяжем до конца плоскости пальцев с другой стороны. Также вяжем обычный столбик с накидом. И до конца ряда провязываем столбики без накида. 5-й ряд начинаем так же, как и 4-й. А дойдя до начала подъема, вяжем столбик с накидом, примерно 3 убавки, столбик с накидом и заканчиваем столбиками без накида. 6-й ряд провязываем так же, как и 5-й. Теперь линия пятки сравнялась с подъемом. Ориентируясь по ножке, делаем убавки там, где ножка изгибается, а где нет, провязываем обычными столбиками без накида. Теперь будем вязать высоту голенища. Провязываем целый ряд только столбиками с накидом в каждую петлю. Если нога куклы сильно изогнута, гармонично будет смотреться выравнивание края голенища. Для этого нужно провязать пару рядов с центром выше, чем боковины. Низкие петли – это столбики без накида, а высокие – это столбики с накидом. Приложив крючок или проведя прямую линию, хорошо видно скосы. Для своих полусапожек я провяжу всего 2 ряда. Делай 12 столбиков с накидом в центре. Обрезаем нить и затягиваем петлю. В верхней части голенища я сделаю резинку другого цвета. Я хочу, чтобы она выглядела объемной и теплой, поэтому возьму не хлопковую, а, например, акриловую пряжу. Раскрутив обычную толстую нить, можно получить такую тонкую. Ее и буду использовать. Делаем начальную петлю.
и делаем цепочку из воздушных петель. Примерно столько, чтобы в 1,5 раза обернуть ножку. У меня получилось 25 петель. Фиксируем последнюю петлю и делаем еще 3 воздушные. Теперь, введя крючок в зафиксированную петлю, провязываем столбик с накидом. Так вяжем весь ряд до конца. Делаем 2 воздушные петли и разворачиваем вязание. Теперь будем вязать не через петли, а подхватывая сами столбики предыдущего ряда. Делаем накид и провязываем, захватив столбик спереди. Получается выпуклый столбик. Затем следующий столбик провязываем, захватив сзади. Это вогнутый столбик. Таким образом, чередуя выпуклые и вогнутые рельефные столбики, провязываем весь ряд. Делаем 2 воздушные петли подъема, переворачиваем и провязываем над выпуклыми выпуклые, а над вогнутыми вогнутые, захватывая столбики предыдущего ряда. Так провязываем желаемую высоту рельефной резинки. Я сделаю всего 4 ряда. Теперь оставшейся нитью просто пришиваем резинку поверх голенища по краю. И зашиваем разрез. Также можно украсить внешнюю сторону резинки, например, декоративной пуговкой. В зеркальном отображении вяжем и другой ботиночек. Лучше периодически примерять на ножку. Ничего страшного, если количество петель или столбиков будет отличаться. На таких маленьких вещах этого видно не будет. На мой взгляд, в таком виде вязаные ботиночки смотрятся более гармонично. Но при желании к ним можно добавить платформу. Например, можно отрезать ее от уже имеющейся подходящей обуви. Или сделать самостоятельно. Например, сформировав горячим пистолетом, или вылепить из глины, легкого пластилина и тому подобное. А потом приклеить к подошве насовсем или временно. Творите и не бойтесь экспериментов. И вот такие мягкие, уютные ботиночки получаются. Вы можете закончить вязание на любом ряду или добавить ряды, чтобы получить совершенно разную обувь. Она невероятно мило и аккуратно смотрится на любой кукольной ножке.
А свои работы по моим мастер-классам выкладывайте в Инстаграм с хэштегом HyoDollCraft. Надеюсь, это видео вам понравилось и оно было для вас полезным. Ставьте лайк, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. А также вы можете поддержать меня на Патреоне. Всего лишь $1 или $2 мне очень сильно поможет улучшить канал для вас. Бесконечного вам вдохновения и до новых встреч!